Давайте сейчас поздороваемся с песком. Потрогаем. Потрогаем, дочка. Ну что вы чувствуете? Потрогаем песок. Смяк. Песочек какой? Мягкий. Как снег. Как снег. Песочек влажный, да? Смяк. Давайте сейчас разомнем наши пальчики, сделаем ровный песочек. Кладем руки на песок, поиграем с ним, дружок пальцы шире расставлять. след песочный оставляем. Оставляем следы от ладошек. Молодцы, какие красивые следы у вас получились. Оставляем следы от кулачков. Оставляем следы от пальчиков Вот умничка. Хорошо потрудились. Положили вот так вот. Точно. зашло солнышко у нас. Солнышко. А солнышко из глазки. Носик. Ротик. ротик. Солнышко какое? И веселое. Веселое, радостное. И круглое. Круглое, да. А скажите, пожалуйста, чего не хватает? Ручка. Давайте пальчиком нарисуйте каждую ручку. О, какие... Молодцы, красиво у нас получилось солнышко. Шишка. А у тебя что, Алина? Шишка. Скажите, пожалуйста, если мы посадим в землю эти семена, в землю посадим шишку, что у нас вырастет, Алина? Владик, что у тебя вырастет, если ты посадишь? Дуб. Дуб. А у тебя что вырастет? Каштан. Каштан. Дерево каштан. Вот сейчас попробуем, давайте домик сделать для наших землян, Делайте углубление. Кладите туда. Кладите туда. День -день -день. Кладем шишечку. Кладем. А что нужно сделать, чтобы у нас вырос Полик водичка? Полить водичка. водичка. Поливаем. У кого выросла елка? Кламина. У Алины. У выросла елка. елка У кого вырос друг? У У кого вырос кошка? У, кого? У, кого вы У. Кто в лесу живет? Лисичка. Лисичка. Кто еще? Медведь. Медведь. Фиолетик. А как их одним словом назвать? Зверь. Которые живут в лесу, и звери. Вот сейчас я вам покажу двери животных. А вы выберите, которые живут в лесу. Это... Ты кого выбрал? Это... Ты кого Листец. выбрала, Алина? А Ты лисичку выбрала, Алина. Молодцы, поселите их нашли.